Арчибальд Кронин. Микстура от кашля. В один из вечеров, когда доктор Хислоп сидел в приемной, приходя в себя после тяжелого дня, к нему заглянул Дугал Тодд, художник вывесок. «Я вам не помешаю, доктор Хислоп», – начал он в своем меланхоличном ханжеском стиле. «Мне ничего не надо, просто зашел поговорить о моей бедной старой матери». Он покачал головой и вздохнул. Долговязый, худой, сутулый, с плохими зубами, песочной прядью волос поверх лысины и с длинным красным носом. «Видите ли», – пустился он в объяснение, отводя свои маленькие глазки, «моя мать такая хрупкая и довольно старая. Поверите ли, ей 80, и, следовательно, ей иногда нужно внимание врача. Как же иначе, ведь я так ее люблю. Например, я вожу ее по клубам, что в некотором роде считаю своей обязанностью. И теперь, доктор, я хотел бы прояснить для себя». Его голос стал заискивающим, доверительным. «При том, что моя мать просто бедная старая женщина, да и я сам так болен, я хотел бы прояснить, зная, что вы здесь всего лишь ассистент, то есть не согласитесь ли вы осмотреть ее за половину обычной платы?» Хислоп уставился на тусклое лицо художника вывесок. «Я подумаю», – ответил он, решив поставить данный вопрос перед Камероном этим же вечером. «Да-да», – кивнул тот, – «подумайте, доктор, подумайте. Из добрых чувств к бедной старой женщине, сами понимаете». Он обнажил в улыбке свои плохие зубы и откланялся. В тот вечер за обедом Камерон сказал, повысив голос: «Нет, ни в коем случае. Если старуха приходит по своей воле, это совсем другое дело. Не бери с нее ни пенни. Консультация и столько лекарств, сколько ей нужно, все бесплатно. Но если Дугал хочет, чтобы ты возился с ней, пока он торчит в этих своих чертовых клубах, тогда требуй с него двойную плату. Он самый низкий, самый жалкий скупердяй во всем Ливенфорде». Тодды жили на Хай-стрит, между компанией одежды Мунго и парикмахерской Лекки, где у Дугала в непосредственной близости было что-то вроде магазина. Он это называл недвижимостью. На заднем дворе большой сарай под гофрированной крышей, заваленный стружками и материалом для строительных лесов. Возможно, скаредность Тодда была заразительна, потому что его жена Джесси славилась своей скупостью, а Джессика, их единственный ребенок, никогда ни с кем не делилась сладостями. Нельзя сказать, что они были недостойными людьми, эти Тодды. Боже упаси, ни в коем случае. Это были уважающие себя, трудолюбивые, богобоязненные миряне. 6 дней в неделю Дугала можно было видеть в грязном белом фартуке с неизменной кистью и лестницей, тогда как на 7-й, в приличном черном одеянии, он благочинно сопровождал жену и дочь в церковь. В этом же доме жила и старая миссис Тодд, тихая, робкая маленькая женщина с веселым лицом в морщинах. Как это скромное, доброе существо могло родить такого сына, как Дугал, для Ливенфорда оставалось загадкой. Всю жизнь она упорно трудилась и делала для Дугала все, что только было в ее силах. Но теперь, как отмечал Дугал, она состарилась, о чем и не подозревала бы, если бы он не напоминал ей об этом. У нее была комнатка наверху. Ела она внизу вместе со всеми, с их милостивого разрешения, за исключением тех случаев, когда у Тоддов были гости. Но большую часть времени проводила в сломанном кресле в мансарде возле еле тлеющих углей. В редких случаях, когда погода была теплой, она осмеливалась на вылазку из дома. Дугал не одобрял этих ее коротких прогулок. «А теперь, мама, вспомни свой возраст. Тебе следовало бы думать о своем конце, а не шастать по городу». Любезный совет.
К старушке Дугал всегда относился только любезно. Правда, взгляд у него становился страдальческим, если за чаем она брала вторую булочку, и он мрачнел, глядя, как она наверху возится с углем в крошечном ведерке, из которого подкармливала огонь. Не потому, что она тратила на это силы, а, увы, потому что пользовалась его углем. Дело в том, что Дугал не мог дождаться, когда она, наконец, умрет. Несмотря на свою экономность, он не был богат. Его посредственность исключала для него оба варианта, то бишь нищету и богатство. Но он жил надеждой. Он застраховал свою мать на кучу денег. Когда она умрет, деньги достанутся Дугалу. Единственная беда заключалась в том, что старушка упорно отказывалась умирать. Она продолжала кротко потреблять пищу, чай и уголь, как будто собиралась прожить до 100 лет. Примерно через 6 недель после того, как Дугал посетил доктора Хислопа, старая миссис Тодд сама побывала в приемной Арденхауса. Это было одно из ее удовольствий, которым она так наслаждалась и которое испытывала так редко – прогулка по городу. Она купила какую-то нужную ей тесьму у Дженни Маккехни, модные товары и дамские шляпы, и вдобавок насладилась долгим разговором с Дженни. И вот теперь, усталая, но счастливая, она на обратном пути домой заглянула к Хислопу. «Я так много слышала о вас, доктор, что просто обязана была прийти и повидаться с вами. Не могли бы вы дать мне микстуру от кашля? У меня по ночам в горле щекочет». Она улыбнулась ему своими темными воробьиными глазами. Веселое маленькое создание. Она сразу понравилась молодому доктору. «Конечно, у вас будет микстура от кашля, и к тому же сильнодействующая». Он встал, помня замечание Камерона о расходах, и добавил: «На самом деле вам и к аптекарю не понадобится идти. Я сам все приготовлю». «Что-нибудь согревающее для груди, доктор», – попросила она. «Да-да», – охотно согласился он и выдал ей лучшее, что у него было – отличную крепкую микстуру с хлородином. «А доза – это 2 чайные ложки на ночь», – объявил он, облизнув и приклеив этикетку. «Что вы сказали, доктор?» – переспросила она, а затем с комичной простотой добавила: «Знаете, я плохо слышу с тех пор, как разбила очки». Он расхохотался, притом так заразительно, что старая миссис Тодд присоединилась к нему. «А вы смешливый, доктор», – лукаво похвалила она его, когда он проводил ее до двери. «Прекрасно, прекрасно. Мне нравится доктор, который ценит шутку». На следующее утро, в субботу, Тодды сели завтракать. Дугал, его жена и Джессика молча принялись за овсянку. Старая миссис Тодд так и не появилась. Затем был налит чай, и из духовки для Дугала достали яйцо в чашке, очищенное от скорлупы. А затем, бросив недовольный взгляд на настенные часы, Джессика заметила мужу: «Почему твоя мать не может встать вовремя к завтраку? Сколько еще можно терпеть одно и то же от этой старой перечницы? Хорошо устроилась, нечего сказать. Конечно, ей нравится, что я бегаю к ней с подносом». «По-моему, она еще даже не встала с постели», — сказала Джессика, поддержав мать. «Старая лежебока». Дугал направил в рот под обвисшими усами полную ложку с яйцом. «Только тепло тратим на нее впустую». «Давай, дорогуша!» – окрысившись, крикнула Джесси дочери. «Беги наверх и вытряхни ее из постели». Джессика вскочила со стула и поскакала наверх. Воцарилась тишина. Тишина наверху и внизу. Затем вдруг раздался вопль, за которым последовал дикий топот, и на кухне снова появилась Джессика. «Ой, божечки!» – всхлипнула она. «Бабушка умерла!» Дугал выплеснул полный рот чая обратно в блюдце. Джесси выпрямилась на стуле. «Умерла, говоришь?» – прошептала она. «Да», – проскулила Джессика
и со здравомыслием, несвойственным ее возрасту, добавила: «Именно это я и сказала. Она вытянулась, как палка». Дугал отодвинул стул и кивнул жене. «Пошли». Они поспешили наверх, ввалились в мансарду и там вдруг застыли на месте. Старушка лежала на спине с открытым ртом, ее веки слиплись, ноздри сжались. «Мама!» – воскликнул Дугал, поднимая ее руку. Но рука выскользнула и неловко упала на кровать. Последовала многозначительная пауза, в течение которой Дугал и его жена смотрели на неподвижное тело на кровати. Затем Джесси благоговейно прошептала: «Вот и все, Дугал. Да-да, теперь она со всем этим покончила». Дугал посмотрел на жену, шмыгнул носом и заскулил. «О боже, о боже! Моя бедная мама умерла!» «Она у своего создателя, Дугал», — сказала Джесси. «Мы не должны подвергать сомнению его волю». И, взяв мужа под руку, она повела его вниз по лестнице. На кухне Дугал опустился на стул. «Пожалей меня», – простонал он. «Все-таки моя бедная мама умерла». «Ты не можешь упрекать себя за это, Дугал», – твердо сказала Джесси. «Да, ты был ей хорошим сыном. И да, я сама делала для нее все, что могла. Она была достойным пожилым человеком. Рано или поздно ей нужно было уйти. И какая мирная кончина! Можно сказать, что она отправилась прижаться к груди Господней. Может, тебе принять каплю спиртного для поддержки?» Дугал снова застонал и покачал головой, но Джесси достала бутылку из буфета в гостиной, и Дугал с видом отвращения принял более чем полстакана. «Так-то лучше», — сказала Джесси. «Возьми себя в руки, дорогой. У тебя еще столько дел. Нужно получить справку от врача, повидать гробовщика, а еще и страховка». Дугал поднял голову. «Да, страховка», — он вздохнул. «А, ладно». Он взял свою кепку и вышел. Сначала он отправился к доктору. Джанет открыла ему дверь. «Джанет, мне нужен доктор», — всхлипнул Дугал, поскольку виски только усилило его горе. «Моя дорогая старая мать, она умерла во сне». «Бедняжка!» — невольно вырвалась у Джанет, а затем, строго оглядев его, она добавила: «Позвать доктора не получится, они оба на обходе. Я скажу доктору Хислопу, когда он вернется из Маркинча». И она захлопнула дверь у Дугала перед носом. «Никакого сочувствия», — подумал он. О боже, совсем никакого сочувствия в этой женщине, моя бедная старая мать». По дороге к гробовщику он останавливал людей на улице, чтобы в слезах рассказать им о своей потере. У гробовщика Гибсона он заказал гроб, хороший гроб, даже отличный по соотношению цены и качества, и не слишком дорогой. Сэм Гибсон обещал прислать за покойницей в тот же вечер. Близилось время обеда, когда Дугал вернулся домой. Джесси возилась у кухонной плиты. Она испекла прекрасный пирог с мясом и почками. Этот пирог и еще один с заварным кремом были на столе, как и виски. Джесси сочла за должное посетовать. «И в такое время нам приходится есть. Я просто в шоке». «А мне и не хочется», – возразил Дугал, принимая свое блюдо. Затем он отправил в рот большой нежный кусок пирога. «Но, полагаю, это поддержит наши силы». «Давай-ка прикинем», – сказала Джесси. «Какова там страховка на сегодняшний день?» «Около 500», – ответил Дугал и проткнул вилкой аппетитно выглядящую картофелину. «О боже, это куча денег!» «Да, это куча денег!» В дверь позвонили. Это был доктор Хислоп, который сразу отправился к ним после возвращения из Маркинча, расстроенный тем, что старушка умерла после консультации у него. Джесси встретила его в коридоре. «Вы не возражаете, если я не пойду с вами, доктор?
У нас от этого такой шок. Левая дверь наверху». Хислоп поднялся и один вошел в комнату. Он поднял жалюзи. Затем ему бросилась в глаза бутылка микстуры с хлородином на столе у окна. Он с изумлением посмотрел на нее. Бутылка опустела на 1/3. Он быстро подошел к кровати, приподнял веко старушки. Зрачок с булавочную головку. Он прощупал ее запястье, и на его лице появилась слабая улыбка. Достав из своей сумки пузырек с крепким раствором нашатырного спирта, он открыл его и сунул под нос старушке. Целое мгновение никакой реакции, но затем пожилая женщина чихнула. Она сонно открыла глаза, посмотрела на него и зевнула. Склонившись над ней, он прокричал ей на ухо: «Сколько этого лекарства вы приняли?» Что? 2 столовые ложки, как вы мне сказали». «Неудивительно, что вы столько спали!» – крикнул он. «Но теперь вам давно пора вставать». Он закупорил бутылку с хлородином, сунул ее в карман и спустился на кухню. «Не хотите ли немного выпить, доктор?» – печально спросил его Дугал. «Думаю, не откажусь», – искренне согласился Хислоп. «Хотя впервые слышу, чтобы вы предлагали кому-нибудь выпить, Дугал». Осиротевший сын жалобно покачал головой. «Теперь есть повод, доктор. Моя бедная старая матушка. Я убит горем, что ее от нас заберут». «Мы все убиты горем», – эхом отозвалась Джесси. «Ну, выпьем за здоровье, Дугал», – сказал Хислоп. «За ваше здоровье, доктор», – печально ответил Дугал. «Нам понадобится 4 справки. Она у меня была членом 4 клубов, бедняжка». Наверху раздался громкий шум, а затем хлопнула дверь. «Господи помилуй!» – побледнев, воскликнула Джесси. «Что это?» «Великолепные виски, Дугал!» – от души признал Хислоп. Послышались звуки, будто кто-то спускается по лестнице. «Ты слышишь?» – снова воскликнула Джесси. «Кто это там ходит?» Дверь открылась, и в комнату вошла старая миссис Тодд. Джесси взвизгнула. «Боже!» – вскрикнул Дугал, расплескав виски. Парализованные, они смотрели, как старушка придвинула свой стул к столу и положила себе пирог на тарелку. Зевнув, она хихикнула, и потом уже, посмотрев на пироги с мясом, с заварным кремом и на виски, воскликнула: «Сегодня грандиозный обед, а я просто умираю с голоду». И она с большим аппетитом принялась за еду. Тут уж доктор Хислоп предоставил ее самой себе.